Ситуация накаляется перед переговорами. Трамп угрожает уничтожить все и грозит перестать быть добрым. Встреча Зеленского и Путина состоится или в Кремле таки придумают отмазку? Беларусь вступает в войну, в стране вовсю готовятся к открытию второго фронта. Когда это станет возможным? Орбан громко хлопает дверью. Последний пас Москве или принципиальная позиция? Об этих и других самых главных событиях утро понедельника, 20 апреля. Спасибо, что вы с нами. Вместе отделяем важное от шума. Я Алексей Бурлаков. Это «Нехта». Начинаем прямо сейчас. О мире можно забыть, если они снова не договорятся. Вашингтон возобновляет угрозы. Дональд Трамп заявил, что Тегеран накануне обстрелял французский корабль и британское грузовое судно, а также подчеркнул, что из-за закрытия Ормузского пролива иранские власти теряют около $500 миллионов в день. На этом фоне Белый дом дает понять, что переговоры с Ираном не сворачиваются, а наоборот переходят в новую фазу уже на этой неделе. Мы предлагаем очень честную и разумную сделку, и я надеюсь, что они ее примут, потому что если нет, Соединенные Штаты выведут из строя каждую электростанцию и каждый мост в Иране. Мистера Добряка больше не будет, они быстро сдадутся, а если не примут сделку, для меня будет честью сделать то, что должно быть сделано и что другие президенты должны были сделать с Ираном за последние 47 лет. Пора положить конец иранской машине убийства. Американские представители прибыли в Пакистан, где должны пройти новые переговоры с Ираном, а США тем временем усиливает блокаду и разворачивает назад суда, связанные с Ираном. Тегеран отвечает атаками по кораблям у входа в пролив и требует, чтобы проход шел только по его правилам. Американские силы уже развернули 23 судна, а Иран за последние дни обстрелял несколько судов у пролива, включая 2 индийских танкера. Но и у них есть логичное объяснение. Наша политика — это тоже пошаговые действия, обязательства в обмен на обязательства. Они делают один шаг, мы делаем один шаг. Не должно быть так, чтобы мы выполняли свои обязательства, а они нет. Мы старались двигаться вперед, учитывая прошлый опыт, несмотря на преобладающую атмосферу недоверия. Орбан заявил, что Украина якобы готова уже в понедельник возобновить прокачку нефти по дружбе, но только если Венгрия снимет блокировку с кредита ЕС для Украины на 90 миллиардов евро. По словам венгерского премьера, такой сигнал Будапешт получил через Брюссель. Позиция Венгрии не изменилась. Нет нефти, нет денег. Как только поставки нефти будут восстановлены, мы больше не будем препятствовать одобрению кредита. Выделение этого кредита не налагает на Венгрию ни финансового бремени, ни обязательств. После поражения партии Орбана на выборах в ЕС рассчитывают как можно быстрее разблокировать и 90-миллиардный кредит для Украины, и новый пакет санкций против России. А будущий премьер Венгрии Петер Мадьяр уже дал понять, что кредит блокировать не собирается, хотя участвовать в нем Будапешт не будет. Украина официально предложила Турции помочь организовать прямую встречу Владимира Зеленского и Путина. По словам министра иностранных дел, Киев готов к формату, в котором в переговорах также могли бы участвовать Реджеп Таyyip Эрдоган и Дональд Трамп. Сибига подчеркнул, что украинская сторона к такой встрече готова. Я знаю, как турецкая дипломатия, которую я оцениваю, очень высоко работает и формально, и за кулисами. Они очень эффективны, и это нужно учитывать и использовать этот потенциал, потому что Турция также заинтересована в окончании российской агрессии. Андрей Сибига прямо заявил, что проблема сейчас не в позиции Киева, а в том, что российская сторона избегает такого контакта. В его формулировке Путин прячется от личной встречи. Украинский министр добавил, что Киев хочет закончить войну и считает, что у него есть для этого рабочее предложение. Ждем отмазок от Пескова. Ну а пока отреагировала турецкая сторона. Турция готова присоединиться к продвижению мирного процесса в Украине на всех уровнях, как на техническом, так и на уровне лидеров. Мы готовы предоставить площадку для переговоров, обеспечить необходимую организационную поддержку и способствовать созданию условий для конструктивного диалога между сторонами. Решение зависло в воздухе или уже принято и ждет своего часа. Беларусь усиливает военную активность у границы с Украиной, и в Киеве это рассматривают как потенциальную угрозу нового северного направления, но не как уже начавшееся вторжение.
По данным украинской стороны, у границы фиксируют строительство дорог в сторону Украины и подготовку артиллерийских позиций. Об этом 17 апреля говорил Владимир Зеленский, и ссылался он на доклад главкома Александра Сырского. По его словам, Россия снова пытается втянуть Беларусь в войну. Такую же мысль транслирует и екс-міністр іностранних дел. Тому я не бачу, що прямо ось почався наступ, але, на мою думку, те, що відбувається, є чіткими приготуваннями до військової ескалації. Це означає, що Північний фронт знову потребує уваги України. Параллельно Минск и Москва продолжают укреплять военную инфраструктуру на белорусской территории. Ранее Зеленский заявлял, что Россия планирует открыть в Беларуси 4 наземные станции управления дальнобойными ударными дронами. В российской армии все громче говорят о проблемах, которые уже бьют не по настроению, а по боеспособности. По данным движения «Атеш», у оккупантов усиливается кризис снабжения и связи. Среди военных все чаще обсуждают нехватку боеприпасов для отдельных типов артиллерии, тот самый снарядный голод, который напрямую влияет на возможность держать позиции и вести огонь. Эти проблемы активно обсуждаются самими военнослужащими и уже воспринимаются как системные. При этом ресурсы постепенно истощаются, а эффективность подразделений продолжает снижаться. Не лучшей ситуацией со связью. Используемые системы, как утверждают в движении, работают нестабильно и легко подавляются системами радиоэлектронной борьбы. В результате подразделения теряют координацию, а управление на отдельных участках фронта либо серьезно осложняется, либо вообще срывается. Вот кто решает реальные задачи, так это Южная Америка. Колумбия решила добить самую безумную наследственную проблему Пабло Эскобара. Власти страны одобрили план по отстрелу до 80 бегемотов, потомков 4 животных, которых наркобарон привез в 1980-х для своего частного зоопарка. После его смерти они расплодились, вышли из-под контроля и превратились в реальную проблему для людей и экосистемы. Сейчас в Колумбии живет около 200 таких гиппопотамов, и если ничего не делать, к 2035 году их может стать около 1000. Власти объясняют решение тем, что прежние меры — стерилизация, переселение и изоляция — оказались слишком дорогими и малоэффективными. Животные угрожают местным жителям, вытесняют местные виды и ухудшают состояние водоемов. Операцию собираются начать во второй половине 2026 года, но решение уже вызвало сильный спор внутри страны. Часть общества считает уничтожение животных жестоким и винит государство в том, что проблему годами просто запускали. Бойкот и забастовка. Хельсинки становятся в позу. Финляндия решила сократить официальное участие в Венецианской биеннале, если российский павильон откроется, как запланировано. Министерство образования и культуры страны заявило, что политическое руководство Финляндии не будет присутствовать на мероприятии, пока продолжается война России против Украины. При этом полного отказа от участия не будет. Министр науки и культуры Финляндии уточнила, что часть финских представителей все же поедет, чтобы поддержать финское искусство и культуру. Дополнительное давление идет со стороны Еврокомиссии. Организаторов предупредили, что биеннале может лишиться гранта на 2 миллиона евро, если не будут устранены опасения, связанные с возможным нарушением санкционного режима ЕС. Организаторы биеннале при этом продолжают настаивать на своей нейтральной позиции. Они заявляют, что не поддерживают исключения для искусства и культуры и принимают заявки от всех стран, признанных Италией. В Малайзии пожар оказался намного масштабнее, чем сообщали сначала. Если в первых сообщениях говорили примерно о 200 сгоревших домов и нескольких сотнях эвакуированных, то позже в полиции уточнили, в Сандакане огонь уничтожил около 1000 домов на сваях, а пострадали более 9000 жителей. Район после пожара объявили зоной бедствия. Речь идет о прибрежном поселении Кампунг-Бахагия в штате Сабах. Пожар вспыхнул глубокой ночью, а тушение осложняла плотная застройка, ветер, узкие проходы и особенности самого поселка на воде. То есть это уже не просто крупный пожар в бедном районе, а настоящая гуманитарная катастрофа для тысяч людей, которые в одну ночь потеряли жилье. Причину возгорания еще уточняют.
К Земле летит астероид. У нас осталось 3 года, чтобы завершить свои земные дела. На самом деле не факт, но планы лучше до конца доводить все равно. Астероид называется Апофис, древнеегипетский бог хаоса. 13 апреля 29 года он пройдет рядом с нашей планетой на расстоянии около 32 тысяч километров от поверхности. Это ближе, чем орбита многих спутников. Размер у Апофиса тоже впечатляющий, около 335 метров в поперечнике, то есть примерно как 3 футбольных поля. НАСА относит его к потенциально опасным астероидам, но это не означает, что он врежется в Землю. Наоборот, по нынешним расчетам, в ближайшие 100 лет угрозы столкновения нет. Если бы Апофис все-таки врезался в Землю, это был бы не конец света, потенциальный ущерб оценивается как локально-катастрофический. Его энергия удара сравнима с тысячами мегатонн в тротиловом эквиваленте, то есть в десятки тысяч раз мощнее бомбы в Хиросиме. В районе места падения, например, над крупным городом или побережьем, модельные оценки говорят о полном разрушении мегаполиса и тяжелых повреждениях на десятки, сотни километров вокруг из-за ударной волны, сейсмических эффектов и выброса пыли. Из-за выброса пыли и водяного пара в атмосферу могла бы наступить кратковременная климатическая реакция, такая ядерная зима в умеренных масштабах. Но она не дотягивала бы до уровня глобального массового вымирания, как при крупных ударах 10-километровых объектов. Ученые успокаивают, что объекты такого размера падают на Землю раз в 10-100 тысяч лет. Поэтому речь идет скорее о крайне редком, но заметном катаклизме, нежели о постоянной угрозе. А в прошлом выпуске в Белом доме пытаются запретить Трампу говорить неожиданные детали стрельбы в Киеве. Москва отказывается от переговоров, а в Европе стартуют еще одни судьбоносные выборы. Если еще не видели, обязательно посмотрите, а мы встретимся с вами уже вечером.